Перед тим як ви вийдете до аудиторії, хотілося б задати вам декілька питань. осознаю, что происходит, потому что с работы и потом на работу, вот это как это, наверное, такая интересная страничка э, сейчас произойдет. Я не понимаю, что это будет. Вы не знаете, чего вообще. Понятия тем. не имею. Вы согласны с тем, что молодым людям, до которых вы сейчас выйдете, нужно сказать только правду? Конечно. Э, никаких нет, но умов, Надо поклясться, обещаю говорить правду, тільки правду, нічого кроме правди. Я можу це зробити. Мені не стыдно ні за що. Ви в житті э, своєї дитині завжди тільки в Конечно. правду. Готові йти. Ну, звісно. Ну, Ходімо. Зустрічаємо наш сьогоднішній гість, сценарист та режисер, генеральний директор Кіровоградської обласної державної телерадіокомпанії Вадим Мурований. Вадим Жоржевич, сценарист та режисер, генеральний директор Кіровоградської обласної державної телерадіокомпанії, член спілки журналістів України, автор сценарію фільмів «Между первой і Второй на Білом катері. з Днем Народження Королево, Малина, Синдром Дракона, автор сценарію та режисер, постановник авантюрної комедії Пушкен. Режисер масових заходів, сценарист проекту Телезірка, закінчив Кіровоградський педагогічний інститут за спеціальністю історія та народознавство віддає перевагу грузинській кухні, хобі, полювання та туризм. Одружений має дочку. Вадима Джорджовичу, За нашою традицією впродовж однієї хвилини гість може розповісти про себе все, що вважає за потрібне. Якщо ви готові, то будь ласка. Ох, без предупреждения, так как хоть бы предупредили, что надо приготовить что-то интересное? Ну, не знаю, наверное, всю, всю свою жизнь был связан с чем-то творческим, начиная с детского сада школы, университета и так далее. То есть, вот в уже осознанно взрослом возрасте имеется в виду институт. Педагогический, кировоградский, я уже скорее занимался творчеством, ну, больше чем учился. Хотя понимаю, что это при подрастающем поколении, наверное, говорить нельзя, но обещал говорить всю правду и только правду. Ну и потом все остальное, только творческие профессии. В следующем году исполнится 20 лет, как я работаю на телевидении. И... 17 лет как работаю на радио. Ну вот на радио в последнее время все реже и реже удается что-то там сделать. Но одно время очень плотно трудился. Благодарен судьбе за то, что увлечение КВН, телевидением и так далее переросло потом в сценарную деятельность. Сначала комедийную, а потом и довольно серьезную. Потом сценарная деятельность переросла в режиссерскую. Может быть, когда-то это все закончится продюсированием, наверное, каких-то фильмов. Но вот сейчас занимаю должность руководителя государственной, большой государственной телекомпании областной. В принципе, такая очень малотворческая работа, но я всегда пытаюсь найти в ней место для того, чтобы что-то где-то написать. Ну, а обо, обо всем остальном вы потом поспрашиваете. Ну, а теперь. Друзья, ваши запитання. Хто хоче першим задати питання нашему гостю? Будь ласка. Здравствуйте, меня зовут Руслана. Над каким проектом вы сейчас работаете? Сейчас э, очень сложно сказать, над каким именно я из них не работаю, э, потому что я не работаю ни, на, ни над одним. Сейчас очень много времени занимает именно Кировоградское телевидение и все, что происходит у нас в области. Но в работе и есть приглашение: э, один четырехсерийный сериал, один-вось-серийный и полнометражный, э, полнометражный метр это все для российской телекомпании, для первого российского телеканала. Вот эти приглашения есть, но еще контракты не подписаны, потому что я не могу понять, есть у меня свободное время этим заниматься или нет. И есть еще одно литературное, один литературный заказ такой на Украине, но для этого всего надо найти время просто, потому что сценарий просто так не пишется, надо просто ничем не заниматься. Я обычно это делаю лежа на диване, лежишь себе на диване, чего то поел, чайку попил, пришло в голову, сел к компьютеру, написал страницу. Ушла мысль, пошел опять на диван. Ну, сложный очень труд. Он никак не, невозможно это совместить с должностью директора телекомпании. Поэтому либо здесь, либо там, либо возьму отпуск и, может быть, что-то напишу. Ну, а какой... А какой проект вам принес самый большой успех? Ну, наверное, это в... Самый нормальный такой, ну, ощутимый успех был у прошлогоднего проекта Синдром Дракона, который вышел в Кировограде, о знаменитой коллекции Ильгина. Вот я там вместе с моим коллегой Юрием Смирновым, автор сценария этого всего дела. И, причем очень интересная такая ситуация получилась. Долго-долго ждали запуска этого проекта. Точка, последняя точка в сценарии была поставлена, как сейчас помню, 12 марта 2009 года. Мы закончили писать сценарий и с этих пор начались длинные поиски киностудии, ну, студии, которая это снимет, продюсера, кто в это вложит деньги, какому каналу это все нужно. И вот это все долго откладывалось, откладывалось. Ну у меня было приглашение заранее поучаствовать, в том числе в съемках этого дела, то ли в роли продюсера, то ли в роли креативного продюсера, то ли ну вот просто в группе поучаствовать. И как только я согласился, вот мне предложили пойти сюда возглавить областную телевидение. Как только я согласился, через два дня позвонили оттуда и сказали все готово, мы стартуем, поехали. Я вынужден был извиниться и сказать, все, товарищи, я уже буду заниматься вот этим. Вы сказали, что вы снимались в кино. Когда вы готовитесь до своей роли, вы просто перечитываете свой сценарий, свои слова, или ну, вживаетесь до каких-то заходів? заходов? Ну, вы знаете, если бы меня этому учили, у меня дочь сейчас учится играла в театре Резнана в Кировограде и сейчас учится в двух вузах в Киеве, как раз профильных. То, то чего у меня нет образования, она в одном университете драматургию, кинодраматургию изучает, а в другом кинорежиссуру как раз. И вот их этому учат. Там у меня дома мы еще с, с последних классов школы покупали кучу Станиславского, там всяких американских, английских авторов, которые учат актеров, как и что с этим делать. Я ничего абсолютно не делал. В первом фильме мне Пришлось играть милиционера, и единственным страшным моментом были наклеенные усы, которые были на мне сутки. Причем, знаете, как часто бывает, тебя загримировали, ты вот здесь вот где-то сидишь, жрешь бутерброды в страшных количествах, а тебя все не зовут и не зовут. В результате меня вызвали на площадку на 9 утра, я смотрю 9 часов вечера, а меня до сих пор не снимали. И снимали меня на следующий день, и все так, ну вот вместо двух дней все получилось за один. Ничего нету, ты просто, пока ты сидишь и просто ждешь, ты ну, несколько тысяч раз прокрутишь в голове свой текст. Текста -то ты точно не забудешь. Несколько, некоторые мои знакомые актеры говорят, что самое главное, чтобы режиссер показал, с какой точки начинается и какой точкой заканчивается твой э, путь в этом кадре. Особенно, если ты сидишь в купе. Там весь фильм, весь фильм, в общем, мы едем в купе. То это вообще очень просто. Ничего такого. А второй был более интересный. Мы снимали в Одессе всего за 16 дней. Там мы играли разных отдыхающих. Какие недостатки вашей профессии? Сложно сказать, ну какие недостатки. Постоянное желание спать. Вот, то есть недосып, наверное, можно считать недостатком. Недостатком считается э, отсутствие иногда, ну, в, вот такого понятия, как вдохновение или желание работать. Это невозможно без желания, ничего невозможно сделать. А, к сожалению, вот все творческие профессии, они подразумевают, что иногда тебе надо просто побездельничать пару дней для того, чтобы настроиться. А вот оно как-то не дает. Вот у меня сегодня там с утра 300 или 400 звонков уже, и я никак не могу себя заставить написать, там, ну, мне надо сейчас человеку... Ну, как это, небольшой такой опус написать, э, описание нашей следующей работы. Я просто не могу собраться с мыслями для того, чтобы это сделать. Вот опять сюда сейчас приехал. Вот я же сейчас все вам это порассказываю, потом еще часа 3-4 буду все это дело прокручивать в голове. Правильно ли я ответил? А может быть, стоило вот так, а может быть, стоило вот так. Ну, то есть самокопание это один из недостатков тоже. М -м ну, не знаю, над остальным надо подумать. Не могу так сразу ответить быстро. То есть я даже какой-то комплекс, ничего вроде интересного не сказал. Вот ничего, не, не, смешного, не интересного, все равно хлопают. Вот тут тоже надо задуматься над этим. Есть ли у вас хорошие воспоминания, связанные с вашей работой? В плохих у меня три вагона есть. Но рассказывать об этом не буду. Да, наверное, наверное, есть. Особенно, ну, понимаете, если считать, вот у меня та работа, в которой я нахожусь сейчас, не такая интересная, как та, которой я бы хотел заниматься всю жизнь. Имеется в виду снимать кино или там, телесериалы, например, снимать. Мне удалось снять два фильма за границей. Один из них очень хороший, всем рекомендую посмотреть, если будет желание называется С Днем Рождения Королева. Я один из авторов сценария. Еще в авторах сценария мой друг Антон Лирник, которого вы, наверное, знаете по Comedy Club, дуэт имени Чехова. Опять же Юра Смирнов, с которым мы очень долго, долгие годы совместно работали, в том числе писали много сценариев. И вот один этот фильм мы сняли в 2005 году, а потом в 2007 году мне уже в роли режиссера посчастливилось снять еще один фильм. Но я там тоже автор сценария. И режиссер, дай бог, может быть когда-то, вот с тех пор он никак не может выйти на экраны, но, может быть, когда-то произойдет счастливая случайность, и он выйдет. Это фильм Пушкин он посвящен нашему родному городу Кировограду, мифу о том, что в нашем городе дважды бывал Александр Сергеевич Пушкин. Вот, вот это самое, самое, самое светлое, пожалуй, самое интересное воспоминание, потому что когда ты месяц находишься в экспедиции в киношной киногруппа живет своей особенной жизнью совершенно не интересует что там по телевизору что там в нашей стране в это время происходит мы все вместе вот этим большим коллективом там человек 60 70 живем только этим произведением которое мы создаем в это время это такое непередаваемое вот чувство такого настоящего хорошего э, творчества Что вы были за границей? Скажите, что вас там впечатлило? Меня впечатляет за границей только то, что у нас так никогда не будет. Сколько бы нам ни рассказывали, что это возможно, это невозможно. То есть у нас невозможно железобетонное спокойствие европейцев, например. У нас невозможно взрывная экспрессия каких-то восточных народов или южан. Но так не бывает. У нас все равно будет по-своему. Вот я сейчас не мог повернуть к зданию, в котором мы сейчас с вами находимся, в котором снимается эта программа. Не мог повернуть, потому что бабушки две, очень почтенного возраста, хотели перейти улицу непременно за 10 метров до, до, пешеходного перехода. И их упрямо никто, понятное дело, из автомобилистов не пропускает. Я каким-то в очереди там стоял пятым или шестым, но бабушки уже ступили на, эту, на этот сложный путь перехода улицы. Пешеходный переход ровно за 10 метров. Уверен, если бы они шли там, их бы пропустили тут же. Но, но им же интересно, это же целое приключение, делать вот эти движения, вот эти вот. И потом ругать эти машины, которые проезжают. Вот я остановился, они шли очень долго, но я вот все-таки где-то себе на подкорку, наверное, записал этот момент, и что-то потом будет где-то в каком-то сценарии вписано. Смешной момент, страшно. Две бабульки идут, и одна другая, Варя, где ты, куда? Нет, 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 -не -не, подожди, зараз. Великая машина приехала, она думает, что маленькая. Ну, давай еще раз. Ну, в общем, это, это просто очень смешно было. И вот с такими людьми, понимаете, с такими людьми мы в Европейский Союз, ну, никак не попадем. Никак. Или кто там обертки от мороженого бросает мимо урны. Но ну, это же еще ну, лет 30 надо для того, чтобы мы отвыкли это делать. Ну, поэтому никак по-другому не будет. Здравствуйте еще раз. Здравствуйте. Я еще задам вопрос, не связанный с вашей карьерой, не связанный с вашей работой. Какой самый счастливый был период в вашей жизни, вот, именно с семьей, с семьей связанной? С семьей, наверное, когда у дочери был самый такой интересный возраст. Ну, 6, наверное, 5-6 лет, когда уже не маленький ребенок, а когда вот начинает формироваться такая интересная личность, когда начинает свой словарный запас, совершенно своя категорийная база какая-то вообще. Вот когда становилось понятно, что растет такой интересный человек, вот для меня, наверное, это было самое интересное в жизни. Ну, таких моментов было много, но вот из, из того, что я бы так прожил еще раз, я бы, наверное, прожил еще раз этот момент, потому что, как всегда, был страшно занят, очень много всего этого дела пропустил, а вот сейчас бы с удовольствием снова такого маленького э -э ребенка, вот я бы, наверное, внимательнее к этому делу отнесся. А какие черты характера вы находите в своей дочери, которая похожа на вас? Ну ответственность. Вот я, я очень рад, что она такая же ответственная, как я. Если мне грозит что-то там через три, через три два дня какое-то что-то очень ответственное мероприятие, я не могу спать. Я это страшно переживаю. Я к этому вот в тот момент, когда это происходит, я это уже несколько раз пережил. И, и, и вот почему-то исключением является вот этот момент. Я не успел это пережить никаким образом. Я с колес буквально приехал, и вот мы сейчас с вами пообщаемся, и, и опять уеду. Поэтому очевидно буду все это вспоминать уже вечером. Так что, заранее спасибо вам за все это, что происходит. Спасибо. Меня зовут Алина. Скажите, пожалуйста, а был у вас в жизни какие-то моменты, которые заставили вас что-то переоценить, переосмыслить Значит, на счет жизни? Ну, наверное. Я вот в 2011 году вместе с женой и с дочерью попал в автокатастрофу. И после этого что-то щелкнуло. Я и так ну, не особо опасно езжу, не люблю очень сильно гонять, но до сих пор, правда, не люблю пристегиваться, заставляю себя. Вот после этого я немножко пересмыслил, потому что со мной ничего, дочь сидела сзади, ничего, жена несколько дней пролежала в больнице. Вот это было, ну и как, немного ответственнее относишь, относишься ко всему, что делаешь. Ну такое, из серьезного. Конечно, по мелочам переосмысливать приходилось много, и изменение отношений с друзьями, когда ты иногда бесконечно доверяешь человеку, потом вдруг понимаешь, что ошибался. Наверняка, ну это жизнь, наверняка и, и с, по отношению ко мне у людей есть точно такие же воспоминания. Вот думали одно, а потом в результате получилось другое. Каждый из нас это прежде всего человек сам по себе. А потом уже мы начинаем подстраиваться к тому маленькому миру, в котором мы живем. Вот. А по большому счету переоценка такая получилась только когда была опасность для жизни реальная, и не только для себя, но и для своей семьи, которую я, по-моему, больше люблю, чем самого себя. А насколько сильно вы любите свою работу? Я когда-то несколько лет назад, а, а, вот когда меня сюда назначили, я написал статью, а нет, не написал статью, был чат на сайте Навына Кировоградщины, и в заголовок чата вынесли фразу «я вообще ненавижу телевидение». Вот я не люблю телевидение на самом деле, я стараюсь его никогда в жизни, ну телевизор не смотреть, потому что телевизор нам заменяет нашу реальную жизнь, по большому счету. То есть если оценить все это дело глобально, то вот те там 100 каналов, которые нам постоянно показывают, каждый вечер, каждое утро, ну, 24 часа в сутки, они для того, чтобы мы ничего не делали сами. Я очень скорблю по поводу того, что у меня нет времени читать книги, например. Но всегда стараюсь, если есть такая возможность, взять в семью в охапку, куда-нибудь поехать, устроить какое-то приключение. Залезть в горы, поехать куда-нибудь на море, чего-то там еще, вот, вот чтобы жизнь была настоящая. Потому что когда мы, вот обратите внимание, то, что вы смотрите по телевизору, вот именно этого вам не хватает в жизни. То есть, когда женщины смотрят плаксивые сериалы о любви, это значит, что у них в любви нет в настоящей жизни. Когда мужчины смотрят боевики, это значит, что им не хватает выброса адреналина, который должен быть у любого мужчины, иначе он, мужчина себя не чувствует, понимаете? Вот я себе там заменяю это какими-то э, ну, настоящими занятиями, я страшно люблю охоту и занимаюсь охотой, и вот там я чувствую себя настоящим мужчиной, когда ты с оружием в руках, когда ты вот что-то делаешь, э, вот я считаю, что вот таким образом надо поступать. Вот, и, и, вот это в моей работе, э, ну действительно, вот эту работу, когда мы создаем людям, для людей, миф о том, как другие люди живут. То есть это иллюзия, большая иллюзия, но в ней заниматься интересно. Вот я не люблю, когда это делают для меня. Вот так. А помимо работы у вас есть какое-нибудь хобби? Ну вот у меня, пожалуй, одно такое, которое я действительно очень люблю, я люблю охоту. Да, я не смотрю футбол, не хожу с друзьями в баню. Вот не люблю там как у меня есть многие друзья которые раз в неделю обязательно идут пить, пить с друзьями пиво. ну то есть вот таких каких-то определенных как это, привычек или традиций или каких-то увлечений других нету в вашем возрасте когда я был я собирал марки больше в детстве я вроде а ну в детстве я всегда увлекался музыкой играл на аккордеоне на фону и на гитаре Пел всю свою жизнь, вот это было вот этими увлечениями. Потом, когда стал взрослый, в основном много работаю, ну и оттягиваюсь на охоте. Свежий воздух, сам по себе, первобытные инстинкты возникают. Вот как-то в голове чувствуешь себя каким-то настоящим человеком. Какой характер вы наибольше это в людях? Вот я вроде и смотрел эту программу, и знаю, что вот подобные вопросы задаются, и не готов я ответить к этому делу. Ну, потому что надо, наверное, подумать серьезно. Вот я, я не люблю, когда на человека нельзя положиться. Вот я не люблю этого. А что я люблю? Наверное, надежных людей. Ну, вот надежных людей. Он может быть очень плохой. Мы можем с ним не сходиться, как говорил Арамис по поводу одного места из Блаженного Августина. Но лишь бы это был надежный человек. То есть даже если это противник или откровенный враг, но это вот должен быть осязаемый и вот вот такой человек понятный открытый наверное искренний лучше заранее сразу сказать нет ты там плохой и вот услышать все в лицо чем когда там где-то за спиной чего-то там не просто говорится а даже происходит и что-то делается то есть наверное я люблю искренность в людях и люблю надежность особенно в тех людях с которыми приходится работать или в друзьях. Вот Скажіть, будь ласка, сьогодні ви пообіцяли не обманювати. А взагалі в житті ви часто обманюєте близьких, рідних, друзів? Ну, близь... близьких, рідних і друзів я намагаюся ніколи не обманювати. А так, знаєте, у дорослому житті, взагалі, ну ви це... це потім зрозумієте тільки як виростете. Що ми навіть коли ростуть наші діти, ми вже вимушені інколи просто їх брати і обманювати. Ну, це я б... я б не казав це обманювати там. вводить в заблуждение, наверное. Но это плохо, на самом деле. Но без этого нельзя. Вот потом уже, когда понимаешь, ну иногда нельзя. Как мы иногда не имеем права сказать больному правду о его болезни, иначе он просто поверит в нее и не выздоровеет. А если мы будем говорить Чувак, все хорошо, мы сейчас всех их возьмем и победим, значит вполне возможно, что так и произойдет. Ну то есть э, э, только во благо. Все в, в этом мире субъективно, поэтому благо мы тоже, э, наверное, субъективно оцениваем к хорошему это или к плохому. Но приходится, к сожалению. Вообще а страшно, не люблю работать, вот очень люблю отдыхать отдыхать и заниматься тем, что нравится, а работать не люблю. Но приходится, потому что меня не поймут, ни моя семья не поймет, ни что-то там еще. Меня одно время спрашивали, у меня бывают такие периоды, бывают, особенно самое интересное, когда у меня было четыре работы, две в Кировограде и две в Киеве. И я практически, ну, это, ну, это очень сложно описать, как это вообще происходит. С семьей видишься вот такими вот урывками. И когда меня тогда спрашивали, где ты работаешь, я придумал такую железобетонную отмазку. Я всем говорил, я работаю отцом своей семьи. То есть чем бы я ни занимался, что бы я ни делал, вот это моя работа. Она бывает трудная, она бывает круглосуточная, без выходных и без праздников. У меня было там 5 или 6 лет, когда у меня вообще не было отпуска. Никогда. И очень редко бывали выходные. Это работа на износ, но иначе э, э, ну, ничего не добьешься. Если ты хочешь работать от и до, то есть с 9 до 17, вот вокруг очень много людей, которые с 9 до 17, ты, ну, очень трудно чего-то добиться. То есть все остальное, преодоление и рост, и какая-то карьера, и какие-то успехи бывают только на, ну, на надрыве. На, на, но где-то сделать больше, чем ты можешь, или больше, чем тебе хочется в этот момент, или больше, чем принято. То есть сделать больше, чем другие люди, хотя бы по времени, уже ты будешь впереди. Доброе, теперь за нашими правилами вы можете задать одне свое питание кому конкретно, або всей аудитории. О, скажите мне, интересно сейчас в школе учиться или вы уже или вы уже школ Не очень. То есть ничего не изменилось, да? Потом еще больше не интересно будет учиться в вузах. Не переживайте. То есть вся жизнь начинается после того, как учиться закончил. Поэтому надо перед собой ставить конкретную задачу. Побыстрее закончить учиться. Вот никогда не мог понять людей, которые учатся бесконечно. То есть бесконечно. После одного института начинают другой, там третий, чего-то там еще. У меня был один знакомый, который учился 15 лет. 15 лет. Ну, его просто выгоняли очень часто. 15 лет. Нет, ну, в, в, институте уже, уже в институте. Ну что ж, друзья, давайте еще раз подаруем бурхливые оплески наш сегодняшний гист. Вадим Романый. Ще раз дякуємо воно за цікаву змістовну розмову. Я і думаю, вам дякую. Для дітей вона була дуже дуже цікавою. Сподобалося вам, як ви вже сказали. І якщо ми ще раз вас запросимо, ви прийдете до нас. Ну ж в моїй житті щось має пройти таке, о чому ми будемо говорити. А то ми знову будемо говорити, як у мене робота сім'я. Я боюсь в ближайше час нічого не зміниться. Ну, мы пожаем вам. Нет, с удовольствием. Всегда очень приятно и очень интересно. Но я думаю, что в жизни огромное количество интересных людей. Поэтому лучше вот когда они все 7 миллиардов закончатся, а потом я.